Здравствуйте. Слушайте, сделали мы здесь очередное барбекю. У клиента, получается, стоял стол и заказал, получается, саму печку. Вот, приехали, поставили с экранной сеточкой. Снимаем ее. Так вот сняли. И сюда уже держатель шамбуров. Неудобно было одной рукой держать. Но факт в том, что вот. И поставили теперь экранчик. Все, чинарем поставили, отлично, с трубой. Глубина, правда, небольшая получилась. 52 сантиметра всего. Ниже ровно 2 кирпича. Ровно полтинник. Хорошо.